Да, Хлебный рынок в Одессе – это Кузнецов, это Кузнецов, это Кузнецов. Это художник Кузнецов, Николай Дмитриевич Кузнецов. Его корни тоже греческие. И Малый в Малом Пьяныке да. проводился скрамовый праздник. Это была, та, была традиция, которая сохранилась до настоящего времени. Называется Панаир, 11 сентября. В этой Это Бимбас, первый председатель нашего сельского совета. За девушки, за девушки, за девушки. Да. Вот, вот Сохранили все ведомости, видите, это, вообще 1873 года был голод, да, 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 и да, э, да, вот количество населения показано, Знаете, а количество населения. Да, э, это это всего. Да. да, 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 да. да Верно. Да, фамилии да, встречаются да, очень часто, потому что грамматика. Да. Согласно Тифаги. Труфкаги. от тун. Да, от труфкаги. Хорошо. Да. да. Там на окончания некоторые окончания со временем отпали, потому что было мне очень опасно сохранять фамилию греческую. Давайте мы знаем. Все, таки снова.